Добро пожаловать, друзья! Меня зовут Николай Ефимов, и на этом канале мы говорим исключительно о самом сердце автомобиля – двигателе. Разбираем, как он устроен, какие моторные масла действительно работают и стоит ли доверять присадкам. Все по делу, без лишней теории и с упором на практику. Если вам интересна эта тема, ставьте лайк, подписывайтесь и обязательно смотрите видео до конца, чтобы не упустить важные нюансы. Подписывайтесь на наш телеграм-канал «Большой Поршень», там вы найдете еще больше полезной и интересной информации специально для вас. Многие автомобилисты сталкивались с тем, что, выходя утром и запуская автомобиль, обнаруживался свист. Но какие же причины возникновения данного эффекта, знают не все, а тем более, как его устранить самостоятельно. Определение причин неисправности. Свист двигателя при запуске знаком многим автолюбителям. Так, большинство владельцев ВАЗа могут вспомнить этот звук. При пуске мотора в зимнее время и не только, это означало, что ремень водяного насоса необходимо подтянуть или заменить. С развитием автомобилестроения все изменилось. Таких ремней у транспортных средств увеличилось в количестве. Стоит определить, почему при запуске двигателя слышен свист. Основная причина – это выход со строя или растянутый один из приводных ремней двигателя. Чтобы определить неисправность, необходимо прощупать каждый ремень на натяжение. Может, какой-то из данных приводных элементов необходимо сменить, поскольку он выработал свой ресурс или оказался брак в изготовлении, что в теперешнее время не редкость. Итак, определим и рассмотрим причины, по которым свистит двигатель при запуске. Это означает, что один из следующих элементов вышел со строя. Ремень газораспределительного механизма, ремень генератора, ремень гидроусилителя ремня, ремень водяного насоса, другие ремни привода навесного оборудования, методы устранения. Свистящий ремень – это, пожалуй, единственное, почему может возникать свист при запуске двигателя. Это означает, что приводной элемент растянулся и проскальзывает по шкиву. Так, это повышает значительно износ самого ремня, что неизбежно приведет к трагедии в силовом агрегате, если, конечно, вовремя не исправить ситуацию. Рассмотрим ремонтно-диагностические операции для устранения свиста в моторе. Привод газораспределительного механизма свист в двигателе, вызванный неисправностью ремня ГРМ. Это более чем срочный ремонт. Если вовремя не заменить деталь, то это приведет к обрыву привода, а заодно к загнутым клапанам, что неизбежно ведет к затратам. Среднестатистически даже лучший ремень стоит менять не позднее 70 тысяч километров пробега. Обычно автопроизводители в технической документации и сервисных книгах указывают интервал технического обслуживания узла ГРМ. В любом случае, автомобилист должен сам следить за состоянием узлов и деталей двигателя своего транспортного средства. Для определения состояния ремня, газораспределительного механизма необходимо снять защитную крышку ГРМ. Далее стоит открутить натяжитель и осмотреть привод. На ремне не должно быть трещин, задиров и других явлений, которые неизбежно приведут к разрыву. Также стоит отметить, что натяжка элемента имеет весьма важную роль, поскольку слишком натянутый ремень – это тяжелый привод, что повышает износ резиново-металлической детали. При малом натяжении деталь будет скользить, вызывая тем самым свист, но в современном автотранспорте используются зубчатые ремни, которые свистят при сильном износе, приводные ремни навесного оборудования. В данном случае ситуация все такая же. Проскальзывание ремня приводит к образованию свиста при запуске. При этом свист может пропадать после некоторого времени работы, но не стоит питать надежды, поскольку запчасть необходимо сменить в кратчайший срок. Еще одной причиной образования свиста в редких случаях может стать неисправность водяного насоса или приводных шкивов. Так, в помпе установлен подшипник, который со временем эксплуатации изнашивается. Так, из-под данного элемента может образовываться подтек охлаждающей жидкости, который заметить достаточно сложно, особенно если он капельный. Так, выработка элемента может его проворачивать, после чего металл трется о другой металл, что ведет к образованию звука. Как известно, после нагревания элементы расширяются, вот и подшипник, когда в процессе работы нагрелся, расширился и перестал проворачиваться. В посадочном месте крепления деформация приводных шкивов также может стать причиной образования шума и свиста, поскольку в одном месте ремень проскальзывает и не может нормально зацепиться. Хуже всего, если вызванная деформация приводит к тому, что приводной ремень начинает тереться о другие детали. Провести диагностику и смену поврежденных элементов можно самостоятельно, если знать конструктивные особенности автомобиля, или обратиться
в автосервис за помощью к профессиональным слесарям, стоит отметить, что своевременная диагностика предупреждает более тяжелые повреждения силового агрегата и его узлов. Причина свиста двигателя при запуске – неисправность ремня дополнительного привода навесного оборудования. Реже свист может быть вызван износом элементов газораспределительного механизма и других. Для устранения неисправности необходимо диагностировать и заменить вышедший со строя ремень, чтобы предотвратить более негативные последствия для силового агрегата.